Майнкрафт, но опыт расширяет барьер. Итак, как только я заполню шкалу опыта, барьер расширится. И первый опыт мы можем получить, накопав угля. Поэтому делаем верстак, кирку и погнали копать. И, кстати, наша цель — это 1 алмаз. А вот и уголь. Что? Данж? Мне совсем чуть-чуть не хватает опыта, чтобы открыть этот сундук. Погодите, вы это слышите? Пчелы? Если мы их убьем, то мы как раз получим первый уровень. Погнали. Что? Все, первый уровень есть, барьер расширился, а теперь идем к тому сундуку. Как всегда, полная гав. О, так тут у нас уголь открылся. О, второй уровень. Теперь бесконечная ферма опыта.